Добрый вечер. А теперь о главном. На кыргызско-таджикской границе начинается странное противостояние. Сегодня в МИД Таджикистана был приглашен кыргызский посол Дианыш Рустамбеков, и замминистра Музафар Хусейнзода вручил ему ноту, в которой выражена озабоченность таджикской стороны незаконными действиями кыргызских пограничников, похитивших двух школьников местности Кулик. Таджикские СМИ сообщают, что в полдень 25 апреля во время выпаса скота на пастбище около Махали Захмат-Обод в анклаве Ворух кыргызские пограничники похитили учеников 8 класса Гафурова и Саидова. Таджикские жители считают это пастбище своим, а кыргызская сторона называет его спорной территорией. После вмешательства таджикских пограничников детей отпустили, они получили незначительные повреждения. Позавчера, 26 апреля, в МИД Кыргызстана был вызван таджикский посол Назирмат Ализода, и замминистра Нуран Ниязалиев вручил ему ноту, что Кыргызстан выражает свою крайнюю обеспокоенность незаконными действиями компетентных органов Таджикистана, похитивших 24 апреля двух жителей Илилекского района. Об этом в тот же день, 26 апреля, сказал в своем интервью и президент Садыр Джапаров. Вот вчера случился еще один инцидент на границе. Похитили двух подростков, избили их, допрашивали, сколько военной техники есть, сколько военных на этой стороне. Избили, допрашивали мальчиков, потом отпустили. И такие случаи еще будут. Все это будет повторяться, пока не решим вопросы границ. И до этого такое было ранее. Все вы знаете. Поэтому нам надо проблему границ решать. Хотим мы того или не хотим. Два подростка, Дастан Ашрапов и Куатбек Канавекулу, были похищены близ границы, обоим по 19 лет. Несколько человек напали на них ночью, сняли с них футболки и одели на головы. Подростки говорят, что это были военные с погранзаставы, но переодетые в гражданскую форму. После протестов с кыргызской стороны и переговоров их отпустили. Они получили медицинскую помощь в больнице села Кулундо. 23 апрельден 24 апрель түнече. В ночь с 23 на 24 апреля пришли люди с таджикской стороны. Они были в гражданской форме. Меня и моего напарника избили, когда мы ночью лежали в палатке. Вытащили нас обоих в Таджикистан, отвезли в таджикский город Худжант. Там тоже нас долго били, допрашивали. Что мы там строим, пытали, нас долго вот так пытали. Сразу же после освобождения с молодыми людьми встретились журналисты местного телеканала «Салам Медиа» и взяли у них интервью. Их семьи строят дом близ границы, а подростки остаются на месте стройки и ночуют в палатке, видимо, сторожат дома и строительные материалы. Если их семьи делали что-то неправомерное, возникшие вопросы можно было решать днем, а не нападать ночью. Сразу же ударили в глаз, я не ожидал и потерял сознание. Потом смотрю, меня куда-то тащат. Я закричал, когда меня ударили ногой в голову. Потом с обрыва спустились и мне закрыли чем-то лицо. Потом, когда вошли в войсковую часть, мы увидели пограничников с автоматами. Когда туда принесли, опять закрыли лицо, посадили в машину и повезли в центр, в город Худжант. И там тоже били, и тоже пинали в голову. Били по голове железками. Мать одного из подростков, Махават Ашрапова, рада, что ребята вернулись домой живыми, однако она имеет претензии к властям. Почему сельское управа или местные пограничники их не защищают? Почему им не разрешают что-то сеять и выращивать на границе? А с другой стороны, работа кипит, и граница явочным порядком все дальше и дальше передвигается вглубь кыргызской территории. На кого нам надеяться, кому верить? Таджикская сторона заняла 14 гектаров, сеет там пшеницу, выращивает малину и клубнику, а нам не разрешают. Это вода наша, на 100% наша, но выращивают вот. Например, кто должен нас защищать? Простые люди сами себя, что ли, должны защищать? Если даже собака не охраняет свой двор, ее тоже выгоняют. Вопросы границ надо решать, но, наверное, не похищениями людей. Это была программа о главном. Ее вел я, Наран Аед. Всего вам хорошего и до свидания.